Всем привет! Сегодня я хочу показать вам, как своими руками можно сделать забавную, незатейливую такую игрушку для самых маленьких. Это мордочка крокодила, которая клацает зубами. На видео это будет, скорее всего, не слышно, но она действительно громко стучит, потому что зубы у нее сделаны из зубастых бутылок, зубастых пробок от стеклянных бутылок. Эти пробки называются Кронен пробки. Нам нужен кусочек картона длиной 13 сантиметров и шириной 3 сантиметра. Нам нужны ножницы и краски или фломастеры, чтобы раскрасить именно мордочку. А также нам нужен лак для ногтей. Мне повезло, у меня пробки сразу уже белые, поэтому мне нужен только красный лак. Если у вас пробки будут какого-то другого цвета по краям, вам нужен будет белый лак, чтобы имитировать цвет зубов. И нам нужен пистолет с горячим клеем. Начнем мы с того, что мы раскрасим пробки, и лак лучше наносить несколько слоев. Нанести один, подождать, пока он высохнет, потом наносить другой. Иначе получится слишком прозрачно, и название, в моем случае это пробки от пива, и название пива будет просвечиваться. Также такие пробки есть у Кока-Колы, Фанты, именно те напитки, которые в стеклянных бутылках. Кстати, хочу пояснить одну вещь. Недавно я выставила видео, в котором я показывала вам поделку из винных пробок, и в комментариях потом все очень долго над мной смеялись, что каким же нужно быть алкашом со стажем, чтобы накопить столько винных пробок. В общем, я хочу пояснить, что эти пробки я их просто купила